Друзья, всем привет! Подскажите, пожалуйста, может, кто сталкивался, вот сейчас немного потеплело на улице, когда руль поворачиваешь, появился какой-то свист. Может, кто сталкивался, на что обратить внимание, может, что-то смазать надо. Пока было холодно, ничего, сейчас потеплело, запищало, блин. Напишите в комментариях, если кто что знает, куда лезть, что смотреть. Заранее благодарю.